Снимаешь, оно прекращается. Уже снимаю костер. Давайте, бабы. Типа мы разводим костер. О, господи, это что такое было? Ты там. Это газеты горят. Это сырые дрова. Чего вы его это так делаете? Я буду ведь открыть. Я пошла к жрачке. Это наш мини-обед. Хоть бы газетками накрыли, то есть комары эти налетят. Ань, только много тоже не снимай, потому что дай всего минут 20. Анька! Ань, Я. Машки ножик дай. Слышишь, Ань? Да, все, я выключаю.